Мне нравится Маяковский за то, что у меня плечащие стихи. Ну, и поорать. Я значит, мама, у мамы взял дом Маяковского, значит, сидел в больнице, дал там их анализов. Но это очень долго, да. Я, значит, читал и там в душе кричал. Мне очень нравится. Послушай, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно значит, кто-то хочет, чтобы они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужины и надрывается. Метеля полуденной пыли врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтобы обязательно была звезда, клянется, не перенесет эту беззвездную муку. А после хоть и тревожный, но спокойный наружно, говорит кому-то, ведь теперь тебе ничего не страшно, да? Послушайте! Ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, это необходимо, чтобы каждый вечер над крышами загоралась хоть одна звезда. Вот так я сделал за собак. Но это совершенно невыносимо. Весь, как есть, искусан злобой. Злюсь не так, как могли бы вы. Как собака лицо луны гололобой взял бы и все обвыл нервы должно быть. Выйду погуляю. И на улице не успокоился, ни на ком я. Какая-то прокричала про добрый вечер. Надо ответить, она знакомая. Хочу. Чувствую, не могу по-человечески. Что это за безобразие? Сплю я, что ли? Ощупал себя, такой же, как был. Лицо такое же, какому привык, тронул губу. А у меня из-под губы клык. Скорее закрыл лицо, как будто сморкаюсь. Бросился к дому, шаги удвоив бережно огибая полицейский пост, вдруг оглушительное. Городовой хвост провел рукой и остолбенел. Это вот так, всяких клыков почище, я и не заметил в бешеном скаче. У меня из-под пиджака развеялся хвостище, и льется сзади большой собачий. Что теперь? Один заорал толпу, растя, а второму боялся третий, четвертый. Смяли старушонку, она крестясь что-то кричала про черта, и когда ощетинившись лицо усища веники, толпа навалилась огромная, злая. Я встал на четыре и залаял.